Она пахнет молодостью и маем. Ее главное преимущество – нагота. Он любуется ею, понимая, что она совершенно не та. Ее волосы до поясницы, чуть дотронешься, сразу вьются. Она славная, круглолицая, вся фарфоровая, как блюдце. Он сжимает ее запястье, она льется под ним дугою. Но в ее белозубой пасти он видит совсем другую. Тучий поезд вот-вот тронется, и моргнение ему достанется. То, о ком все его бессонница, то, о ком он все время пьяница. Утонули в нем глубоко, так ее карие, словно ром. Каждый раз, выходя на охоту, он чует ее нутром. Он проводит свою попутчицу и не бросит ей взгляд вслед. Может, понял, о ком соскучился. 10 цифр. Гудки. Привет.